Несколько дней Смолин провел в отшельничестве, не томясь, не испытывая никакого желания увидеть себе подобных. Основательно, сознанием дела налаживал свое хозяйство и рыбачил всеми известными ему способами – спиннингом и на подергушу, на червя и на живца. Утро начиналось в верховьях, за островом. Церквушка на далеком крутом берегу первая принимала зарю. Освещаемая лучами солнца, она виднелась на десятки верст в округе, и всегда радостно было на нее взглянуть. Тень от острова лежала на отмелях. Смолин, выбравшись из палатки, сразу же шел к лодке. Песок, остывший за ночь, холодил ноги в кедах. Без солнца он был сер, непригляден, и казалось неправдоподобным, что на нем можно будет лежать, нежиться, осыпать себя горячими золотистыми струйками. Выплыв на стрежень, неторопливо проверял переметы. Каждое утро ему попадалось несколько щучек, плоскушек, которых он жарил на завтрак, а ершей и окуней, сидящих чуть ли не на каждом крючке, оставлял к обеду, на уху. Вскрикивал береговой кулик. Заполошно проносились над отмелью утки, вытянув длинные шеи. Замечали человека, стоящего у кромки воды, и резко, как от выстрела, шарахались в сторону. Очаг — нехитрое сооружение из деревянных плашек и песка, нечто вроде заваленки с перекладиной и крючьями для чайника и котелка, тоже остывал за ночь. Чернели давно потухшие головешки. И на всем металлическом, лежащем на грубо сколоченном столе, ложках, вилках, сковороде висели прозрачные капли росы. И сам стол был влажным, и даже одежда, повешенная на растяжке у входа в палатку. Отодрав от полена берестинку, Смолин поджигал ее. Она стремительно скручивалась, как бы хотела спрятаться от огня в ладошке человека. От берестинки занималась щепа. Едкий дым ударял в нос, высоко возносился над холодным плесом, оповещая все окрестности. Тут жилище, тут живет человек. Теперь, когда рыба для завтрака, еще живая, бултыхалась в кане, а костер разгорался все жарче, оставалось только налить в чайник свежей, принесенной от родника из лога воды, и можно идти умываться. День начинался буднично, с мелких хлопот, по однообразному, уже отработанному режиму. Но в этой будничности, неторопливости была та особенная поэзия, по которой Смолин стосковался за зиму. Разувшись, входил в остывшую за ночь воду. К ногам сбегались мальки, юркие, беспризорные, дружными стайками кочующие у песчаного берега. Они тоже проснулись, хотели есть, и Смолин приносил им размятого хлеба, крупы, смотрел, как они растаскивают добычу крошку за крошкой, налетая друг на друга, расклевывая крупные куски. Смотрел в какой-то отрешенности на утреннюю без морщинки реку, на солнце, пока еще не знойное, малиновым шаром поднимающееся над дальним лесом, и, загипнотизированный этим безлюдьем, этой тишиной, думал, как хорошо бы остаться здесь навсегда. Сытный завтрак выводил его из плена отрешенности и философствования. Мускулы требовали действия, и он уже торопился, как торопился там, в городской квартире, когда опаздывал на работу. Обжигался люто горячим, густо заваренным чаем и все поглядывал на свой лагерь. Предстояло сделать еще многое. Палатка стояла на голом песке, без настила, и крепилась ненадежными кольями. Не худо бы возле костра над столом возвести навес, тогда можно и в дождь сидеть на свежем воздухе, читая книжку. А проблема дров, выражаясь казенным языком, все еще не была решена. Он не всегда мыл посуду, сбрасывал со стола в заливчик, куда из реки заходит молоть. Пусть отмокает, пусть мальки,
Будущие ези, жерехи, окуни выберут из миски и сковороды то, что поленился выскрести он. С наслаждением выкуривал сигарету и садился за весла. Сразу же направлял лодку против течения, к острову. Первый раз, когда Смолин очутился на нем, бугристым, заросшим травами, ивняком, и заглянул вглубь в его дебри, то, пораженный тем, что открылось его глазам, некоторое время стоял в бездействии, хотя увидел именно то, что искал – бревна. Но они были тут в таком изобилии: еловые, березовые, сосновые, пихтовые, тонкие и в обхват, в одиночку и целыми звеньями. Бревна, занесенные сюда высокой водой, валялись крест-накрест, торчком, их заносило песком, илом, они уже гнили, а поверх полуистлевших от испарений, превращающихся в труху, легли свежие, недавно, может быть, только этой зимой срубленные. «Вот это да!» – проговорил Смолин, глядя на этот склад древесины, на это кладбище древесины. Перешагивая с бревна на бревно, Смолин ходил по острову. Тут было все, что требовалось ему. Но это не радовало, ввергало в печаль и уныние. Собираясь сюда, он рассчитывал поживиться какими-нибудь бревешками, старыми, истрескавшимися досками. Всему этому он нашел бы применение. И вдруг наткнулся на богатство, которое никуда не мог употребить. Придирчиво оглядывал все, и как человек, не знающий конкуренции, не торопился сделать выбор. На дне ямины в чащобе заметил лодку, опрокинутую, полузанесенную песком, и полез туда, раздвигая упругие ивовые ветви. Лодка была искалечена, залохматившимися от трения о льды и бревна бортами, но гнезда для уключен и несколько звеньев железной цепи на носу сохранились. Перевернул ее, силясь понять, что такое с ней произошло. Сорвала в ледоход в каком-нибудь поселке и разбила? Или потерпела крушение вместе с хозяином? Днище лодки, просмоленное, утыканное по щелям паклей и обитое полосками жести, было прочным. Если поднять его на столбы, получится отличный навес, как раз то, что надо. Смолин взялся за обрывок цепи, потянул лодку из кустов к воде, и тут на него набросились комары со всех сторон. Смолин, как ошпаренный, выскочил из ивняка и с разбегу кинулся в реку. «Изверги! Живоглоты! Исчадия ада!» — ругался он, поднимая вокруг себя брызги. «Они таки достали меня, эти комарики, кошмарики, чтоб им ни дна, ни покрышки!» Нет, с навесом придется подождать. Раздетому, ненатертому репудином тут и делать нечего, сожрут. И косточки обгложат. Завтра приеду, завтра. Не все в один день. Насобирав поблизости от воды на обдуве, где гулял ветерок, несколько бревешек и досок, занесенную откуда-то старую дверь, спустил все это в реку. Течение подхватило и понесло туда, к отмелям. Теперь надо было обогнать на лодке и перехватить, прежде чем все это проплывет мимо. Греб и все поглядывал на Комариный остров, так он стал отныне именовать его. Ведь как красив издали, манит к себе. Хорошо, что я не на нем разбил палатку, погиб бы. Нет, теперь я на него без крайней необходимости ни шагу.